Доброго времени суток всем! Сегодня у нас пойдет речь о таблеточках Кадиллак Бронхо. Эти таблеточки применяются при кашле с затрудненным отхождением мокроты. Как у нас на упаковочке написано, для детей с 12 лет и для взрослых. Почему я сегодня выбрала предметом для обсуждения именно эти таблеточки? Потому что сама ими тоже пользуюсь, так как недавно переболела бронхитом. Вчера у нас речь была о волшебных капельках нашатырно-анисовых, а сегодня о таблеточках, так как не каждый может применять капельки. Кто-то не переносит нашатырь, кто-то анисовое масло не нравится кому-то. Поэтому я решила снять видео про таблеточки. Эти таблеточки, они с таким сладковатым вкусом. В принципе, для детей тоже приятно принимать. Применяются они, когда есть мокрота. То есть отхождение мокроты, такие сгусточки, но и тяжело отойти. Да? А есть еще такие таблетки Кадиллак Нео. Те таблетки применяются при сухом кашле, когда еще мокроты нет. Ну и чтобы облегчить кашель, те таблетки применяют. Но о них речь пойдет в другом видео, как-нибудь при случае я его сниму. Это препарат, что о нем можно сказать? Он комбинированный. Состоит он из замброксола, который обладает секретомоторным, секретолитическим и отхаркивающим действием. Он уменьшает вязкость мокроты и способствует ее отхождению. Также он состоит из глицерата. Это вещество – это глицеризиновая кислота и ее соли. Она обладает противовоспалительным, противовирусным действием. Поэтому благодаря выраженной противовоспалительной активности способствует уменьшению воспалительного процесса в дыхательных путях. Когда у нас кашель раздражает наши бронхи, кашляем, а это вещество оно успокаивает. И также в этих таблеточках присутствует экстракт термопсиса. Этот экстракт обладает отхаркивающим хорошим действием, оказывая умеренное раздражающее действие на рецепторы слизистой оболочки желудка. Ну и в принципе и все, из чего состоят эти таблеточки. Экстракт термопсиса, он еще отдельно есть таблеточки, дешевые таблетки, называются от кашля. Тоже очень хороший препарат. Также, что можно еще о них сказать? Применяются они по одной таблетке 3 раза в день. Стоят, как вы видите, 199 рублей, немного подороже, чем капельки. Но, в принципе, тоже не такая уж большая сумма. Там 20 таблеток, на 6 дней 7 хватает. Так что, в принципе, можно применять при кашле. Очень хорошо разжижает мокроту и способствует выздоровлению вашему. Показания к применению – это острый хронический бронхит, пневмония, бронхоэктатическая болезнь, когда кашель такой затрудненный, Ну и вообще простудные заболевания с кашлем, с мокротой. Противопоказаниями являются повышенная чувствительность к компонентам препарата, беременность, период грудного вскармливания, детский возраст до 12 лет. Так что, друзья, применяйте эти таблеточки от кашля и будьте здоровы. Всем пока-пока!